Всем доброго времени суток, с вами Александр Кондрашов. Продолжаем проходить первый рейдж. И давайте съездим туда, где открылась новая территория. Потому что там всякие полезные штуки есть. Здесь, я помню, где-то были еще эти. А, вот он. Их правда респится бесконечно. В принципе, надо это быстрее просто проехать. В автомобиле, блин. Эх. Блин. Да как так-то, ну? Блять, здесь она же не может поворачивать резко, это же говно на палке. Все-таки надо оттуда, потому что если с разгона, то... Одно радует, но этих тоже с вождением все плохо. Окей, значит надо точно с разгона не получится, надо прям четко вот отсюда. Чуть такое. Блять, ты будешь? И как? Нет, реально сбоку. Блин,
не подпрыгивает, блядь, нихуя. Да, в принципе, можно прям отсюда вот так вот. Такой кусок говна просто, вот его невозможно по чуть-чуть повернуть, и можно только, блядь, жуткими ебучими рывками, блядь. Нет, кстати, ничего полезного. Вроде нет. Так, ну почти угадал, ладно. Сейчас наформлю себе горсть сертификатов, которые мне уже нахуй не сдались. Ладно. О, прям на мушку взял, можно сказать. Прямо в самом сердце называется. Так, давайте посмотрим теперь. Вот Best Bass Chevy 0 почему-то. То есть вообще не считаешь, что его проходил. Job board 15, cash collected на time items. Ага. Вот, 18-18, все сделал. Карт только 37 из 54. А, ну я там колоды не покупал, да. Рецепты 18-19. Ну я один не стал покупать сейчас, да. Ну да. Ну все, главное, все прыжки я сделал. Я, собственно, это и хотел. Мало ли, может, я где что забыл, где что оставил. Теперь надо ехать назад в этот, в Уэлл Спрингс. 41 бакс. Так, окей, сначала сюда. И даже на всякий случай сейчас я сделаю себе еще на вот этот Neville Springs. As I dig deeper into the authority data, I've run across a number of entries alluding to some sort of weaponized mutants or meta soldiers. I'm not sure exactly what that means. The data is heavily encrypted, but I definitely suspect that the Authority is working on creating an army of mutants and somehow using nanotrites to control them. Неплохо, так весело. Great work. That'll make them think twice about getting too far from base. Now, before you go running into Capital Prime, I think you should take some extra firepower with you. Grab that Authority pulse cannon. I liberated it from a dead guard. То есть ты можешь позаимствовать, да, у него, а я нет. Оу, е, как говорится. Captain Marshall's got all the plans in place. You are ready to go. You've done a great job, soldier. But now, get serious. One last mission for you. Codes are ready. He'll be able to walk right in. Uploading them to you now, sir. This is it. What we've been planning for so many years coming.
But now, we will be able to hit the Authority where it hurts. You'll have to get inside the heart of the Authority itself, Capital Prime. Get to the ARC control system and upload the data from your ID drive. That'll trigger the emergence of the remaining ARCs. No one has ever entered Capital Prime and returned. No one knows what could be waiting for you. But if you are successful at raising the remaining ARCs, then we've got plans and people in place, ready to support those that emerge. Ready to build an army to fight the Authority. The days ahead won't be easy. They still have a massive technological edge, and no one knows the size of the mutant force they're building. But there's hope. Because of what you are about to do, there's a chance to change the course of mankind forever. Take this code cipher. You'll be able to access any personnel entrance near Capital Prime's main gate. The entrance will be heavily guarded, but I know you can do it. Mankind's future depends on you now. Godspeed, soldier. Yee! It's not a one-way trip for you. I just know you'll be able to do it. Good luck. Башим. А ты что скажешь? Hit him hard, soldier. Good hunting. Спасибо. Ну и ты что скажешь, да? You've done so much for us already, and now I can't believe you're going into Capital Prime. Ну вы же не пойдете, естественно. No one knows what's in there. But you can be sure that the Authority will have something we haven't seen yet. The data clearly shows that they were working on something big. Some kind of mutant army or super weapon. Just be careful. And good luck. We need you with us. We are all counting on you. Good luck. Я не знаю, как про нее и его братков, но сам генерал, или кто он там? Капитан, пардон, капитан. Он, между прочим, из... тоже из этого, блядь, из ковчега. То есть у него тоже есть нанотриты эти самые. Но он-то, блядь, не идиот. Допустим, эти обычные у них нету, да? Но он не идиот, нет. Этот здоровый сумел убить какого-то чувака, достать у него пушку, но он тоже не идиот. А иду, естественно, я, но как может быть по-другому? Ну, я как бы догадываюсь, не идти. Вот, короче, мы получили здоровую пушку, и она будет всего на одну единственную финальную миссию. И там будет очень мало народу. А я хочу из нее как следует пострелять, поэтому я... Вот. Так, все задания, пока что все. Так, давайте сразу пойдем смотреть. Man, fuck the authority. All this authority bullshit. It's too goddamn much. Pick up that can. Don't believe what he's saying. Don't believe what General Cross says. He created the authority for his interests, not those of the people. Ты что, ты говоришь, правда? Back off. Быть того не может, кто-то заебал. Oh, yeah. Там кучу уничтожил. 70 и 700 баксов, неплохо так. А все дело в том, что за эти он вдвойне дает за... Back off. Как их называют, за правительственные машины. Так, я на одних них 700 баксов поднял. Back off. Там же... All clear. Nothing in here. Там, по-моему, этот живет. Глава бывшего города. Step back. Смотри, я не стою на месте. Смотри. Смотри, провоцирую. А? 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 Долой власть. Долой власть. Власть народу. Кто не скачет, тот... Этот... Энфорсер. Кто не скачет, тот энфорсер. Step back. Беспомощный кусок говна. Так. Все, деда больше нет, да? Он больше ничего не продает. Дед. А, вот. Прогрузись. Hey. I've got the best deals in town. My special deal changes often, so check back again. Check back again, motherfucker. Так, окей, пошли сюда. Здорово. И такой нет, все хорошо. Feel free to look around. Maybe you'll find something you like. Да, это я могу продавать всякое. Так, окей. Для турелей. Продается. Цветков точно больше не будет, поэтому извини, но я тебя продам.
молодцы. Ну да. Ведь так мало я все забрал. Да. А покупать я хочу в первую очередь. Конечно же, есть эмо, и я хочу аммо. Это для вот машинки я себе еще возьму, чтобы у меня было. А это вот оно что. Это вот патрончики к этой штуке. И БФГ заряды. Но я их особо не буду покупать, все хорошо. Раз, остановись! Я мог так много купить! А больше мне еще не надо, да, все. Always a pleasure, my friend. Так, теперь пошли смотреть, что у нас по заданиям. У нас, так, это... Требуется помощь. Return to General Vault. Во, пойдемте вот это. General Vault. They got this whole area shut down. Enforcers are pulling people in for questioning. Looking for Marshall's crew. I don't think anyone's broken yet, but it's only a matter of time. Ну смотрите, ну это же он. Верните, пожалуйста, там... The authority is moving in more troops. Something needs to be done before they shut this town down. Many people here know what you're doing with the resistance. It's only a matter of time before someone cracks and tells the authority. Whatever endgame you have, act fast. Не, я не хочу. Я буду действовать медленно. Back off. Да пошел ты, заебал, серьезно. Так, где там? Back off. Только не, быть того не может, потому что это не та дверь. Не, серьезно, у меня все, теперь мне туда нельзя что зайти будет. А вот. Фу, напугали, я думал, что миссию просрал. Ну, проходили вы тогда ее после, собственно, этого. Три таких. Ну, паучок здесь, конечно, так чисто для... моральной поддержки, потому что срать его. С такой пушкой вообще мне никто не страшен. Молодец. Нравится, что по банкоматам распихали назад валюту вот эту. Правительство не очень плохое, смотрите. Оно заботится о людях.
звучало, как фраза Шон Берри. О, краап, а спрони лайк. Канализация с мутантами, как она была проходить. Что-то я не сообразил. Надо заебешься от однообразия. Ну, плюс было бы очень легко, конечно. Не, подожди, так все, я уничтожил. Я даже не успел это. Да, прикиньте. Так, ладно, все. Ну, собственно, вот такая вот миссия сразу проще простого с этой пушкой становится. Простого. Ну это шикарная пуха, ну согласитесь, но с ней не погонять, это ну преступление. А ее реально, ее там дали вот на одну последнюю миссию и все. Фу-фу-фу, прогрузись ты че. Капец. Не позорь меня перед людьми. Так, а теперь мне что, вернуться туда, вернуться сюда. Blue Station это поближе будет. Hurry back off. Что пытаетесь сделать? Step back. А если нет? Ну и что? Step back. Будем бесполезные ребята, а? Еще удивляетесь, что вы всасываете. Ну серьезно, они бестолковые, как черт знает что. Так, поехали. Такими лохами быть, это просто, блядь. При всем вот этом оружии, при всей мощи и прочее, не смочь какую-то дверь заваренную открыть, это я не знаю. Дроны, пинки и прочая хуйня. А дверь мы открыть не можем. На голубой линии, я, кстати, не помню, кто там. Так, ну это, по-моему, мне уже точно больше не понадобится, поэтому можно поставить назад крыло палочки. Kill every bandit you find. Бей всем бандитов, что найдешь. Ah!
знаешь, что так часто перезаряжаешь. И что вы так и думаете? В конце нам понадобится эти БФГ-заряды? Ну, так. Скажем так, их можно будет использовать. Локацию зала наперед. Ой, я думал от турели. Пардон. Извини, я перепутал. Тоже все опять все денежек понапихали. Бандиты тоже хорошие парни вообще. Только я хожу и пищу потом эти деньги. Божественно. Это прям стоило себе оставить немножечко этих миссий, чтобы вот походить и угорать в конце игры. Thank you.
у меня покруче есть. Кстати, посмотрел, здесь еще филтрит лежал, если бы электрическим зарядом сюда зарядить, то было бы, когда мы в прошлый раз здесь были. Но я не догадался, я не увидел. Оп, он быстро падает. Ты охуел, не? Пушки еще живым оставаться. Живым. И здесь был водный очиститель. Ну ладно. Не взял, так не взял. Не сильно много я потерял, естественно, поэтому. Мало падение с высоты. Они там как раз из запертой двери вышли. Чистил, я молодец, я красавец. Like a fucking boss, man. You a man, man. Так, и давай сразу возьмем Bounty Hunter. Там что-то опять надо. Get back to так. Вор, который хочет с моим Брюшайном, надо тут track him down, кого-нибудь отследить его. Короче говоря, вернуться надо опять наполнить две бутылки. Вот. Что мы уже делали для доктора. То есть обычно хотя бы такое, что по сюжетной миссии ты идешь в одну сторону, а по этой второстепенной в другую. Нет, здесь обе миссии второстепенные, по обеим ты идешь. И по ним ты идешь сначала в одну, в другую. А, это здесь. Это все рядом. Ну ладно. Жалко, если нет какой-нибудь новой игры плюс, еще что-нибудь такого. Ну, сейчас заметил скелет. Прикольно.
Так. Подожди, мне. И даже лута никакого не появилось. Просто надо вернуться назад, даже не, как его называют, не пройти по дороге, а забрать, а полностью вернуться назад. И даже, то есть, в смысле, не назад локацию, а просто взять и вот так же, как мы сейчас пришли, так же вернуться и все. Одна из самых очень убогих миссий абсолютно. Ну вот как-то вот так. Собственно, все. Поехали сейчас посмотрим, есть ли там новые задания от доски. Нет, давайте вот сюда вот встану. На этом мы на сегодня серию закончим, вот на фоне вот этого завода, который почему-то мне напоминает упорно FIF 2014 года. Не знаю, напоминает и все. Ссылка на плюс в описании, подписывайтесь на канал, вступайте в группу, подписывайтесь на канал по обзорам фильмов, на канал автора музыкальной темы, на канал душевные игры Роза Процесс и Cup of Creep. Щелкайте на колокольчик, чтобы приходили уведомления о новых видео. И рассмотрите возможность поддержать канал материально, ссылки на все реквизиты и все описание к каждому ролику. Всем всего доброго, играйте в хорошие игры и всем пока!